Мы начинаем. Быстро месяцы летели. Промелькнул январь, февраль. Оглянуться не успели, как уже звенят капели. И пришла пора расстаться нам. И всех вас ждет другая жизнь. Желаем ярких, счастливых дней, заботы близких и тепла друзей, любовь и радость в душе хранить, в удачу верить и жизнь любить. И мы начинаем нашу концертную программу. Но вначале я скажу буквально пару слов благодарности от одной из слушательниц нашего центра Неродовской Людмиле. Она просила выразить свою благодарность Алле Владимировне и Галине Федоровне за помощь в обучении и поддержку. Давайте поаплодируем этим преподавателям. Ну, а мы, собственно говоря, приступаем уже к концерту. Тайна имени проста, чтоб в нем светилась доброта, чтоб оно ласкало слух, и в нем таился сильный дух. Есть имена, что луч зари, бальзамом на душу легли. В них тишина, покоя нега, очарование рассвета. В других услышим звук набата, в них дух защитника и брата, ведь в каждом имени судьба, от Бога, видимо, дана. Но все должны мы твердо знать, чтоб имя грязью не пятнать, не имя красит человека, а человек его навеки. Марина, имя морское, в нем слышится шум прибоя. С Мариной то штиль, то шторм накатывает и бурлит. Она как волна морская, всегда чуть-чуть, но другая. Что ей пожелать такой, Марине, царице морской, попутного ветра, вам, бегущая по волнам. И встречаем на сцене Басиладзе Марина. Yeah.
судьбе счастливая дорога у парня с именем Серега. Раз в детстве это имя получил, то значит счастье и удачу приручил. Встречаем, Булгаков Сергей. Тебя я мог бы не найти в толпе, как океан широкий, и разминулись бы пути, как с гор бегущие потоки, и я остался бы один, не увлекла б меня другая, и так бы дожил до седин, любимый образ создавая. И ты осталась бы одна, и в жизни стало бы пустынно, грустила б тихо у окна, как та уральская рябина, что машет веткой за рекой, не может к дугу перебраться, и знать удел ее такой, всегда в пургу одной качаться. Но я нашел тебя, открыл, как тайно открывают клады, как будто подвиг совершил. Моя любовь, моя награда. С праздником. Какое имя тихое, Мария. Отсутствует в нем крик и истерия, степенность в нем, уверенность и сила. А сколько доброты то имя накопило. Савилова Мария, пожалуйста. Есть имена, которые из моды не выходят,
Они из поколения в поколение переходят, и в 21 веке именем Сергей с любовью называют сыновей. На эту сцену я приглашаю Сергея Крымского. И буквально пару слов по поводу тех двух песен, которые прозвучат. Можно сказать, что они были написаны в стенах центра. Одна из них прозвучит на стихи Асадова, музыка Сергея. Ну и вторая авторская песня вы сейчас обе услышите. Первая песня на стихи Асадова, в общем-то, у нее есть небольшая история. Я прочитала это стихотворение, правда, в сокращенном варианте на День влюбленных в концертной программе. А Сергею это стихотворение очень понравилось, и он написал музыку к этим стихам. Сейчас вы все услышите. Добрый день и всех с праздником! Лечь в постель.
молодец, с кем хочется проснуться. Спасибо. Ну, я не могу уехать, оставив стены прекрасного этого дома, не оставив песню. Волоколамский ЦРС. Кто первый, кто третий, кто пятый, а кто-то много раз здесь был. Слетелись ребята, девчата, их ЦРС учиться пригласил. Резьба, лозоплетение, пчелы, вязание, компьютер, переплет. В реабилитационной школе здесь днями трудится народ. Волоколамский ЦРС, Волоколамский ЦРС, учебный целый год идет процесс. Подружит всех и снимет стресс. Мы благодарны всем вам за заботу, врачи, технички, повара, и ценим все вашу работу, психологи и спецучителя. Шагая по заснеженным дорожкам, как маятник мелькает трость, вы потерпите нас немножко, уедем мы, приедем новый гость. Волоколамский ЦРС, Волоколамский ЦРС, по знаниях намечается прогресс. Волоколамский ЦРС, Волоколамский ЦРС, подружит всех и снимет стресс. Подходит завершение, и мы покинем этот дом. С собой увозим наставления, привитые улыбкой и теплом. Пришла минута расставания, нас ожидает далекий путь. И остается лишь одно желание — здесь побывать еще когда-нибудь. ЦРС, Волоколамский ЦРС, у многих на глазах печаль. С Волоколамским ЦРС, Волоколамским ЦРС, с друзьями расставаться. Спасибо! Божественным огнем блестит свет мудрости в глазах серьезных, святой романтикой манит прекрасный, милый, нежный голос, и словно птица не спеша, с достойной гордостью, как прежде, живет, господствует душа, с красивым именем Надежда. Для вас поет Надежда Баранова. Yeah.
ошибаются. А что уж там о жизни говорить? Угадать не дано никому наперед. Может быть, как в кино, все и произойдет. Но если честно, очень хочется, чтоб нам с тобой случайно повезло. И несмотря на разные пророчества, прошло бы стороной любое зло. И чтобы наша жизнь цена размерена, и оба бы спешили мы домой. И время то, что небом не отмерено, прошло бы исключительно с тобой. Только то, что кажется. А любовь, она и есть только то, что кажется.
Марина, твое имя – звук прибоя. Ты вышедшая из морских глубин. Ты красотой своей не дашь покоя. Ты ею покоряешь всех мужчин. Марина, утреннее солнце. Марина – это светлая луна. Марина – это светлый луч в оконце. И без нее нам ночь темна. Встречаем Мартынова, Марина. Хочу всех поздравить с окончанием этого учебы, пожелать всем слушателям здоровья, счастья, что сами желают. Спасибо большое учителям, тоже им всего самого хорошего. И процветание центру. Так, сейчас. Спасибо. Что я могу? Умею ждать, считая дни, как годы. Умею петь часами у костров. И улыбаться сной и непогоду, и видеть смысл невысказанных слов. Могу любить и верить в человека, в добро хоть прячется на самом дне, и быть среди людей, живых, как реки, с тобою и с собой наедине. Могу простить и не прощать, страдая, отстаивать, доказывать и ждать. Я только не могу стихов писать, когда твоей любви мне не хватает. Хоть не идеален Стас, но его мы любим. Пусть судьба преподнесет все ему на блюде. Встречаем Мироненко Стас. Всех с окончанием обучения. Может, я глупый, может, слепой, я вижу насквозь все перед собой. Понять не могу я, что же со мной. Ведь человек обычный я, ведь человек обычный я. Ты не суди меня, не осуждай меня. Посмотри в отражение, что видишь там, чистую правду или обман, что выберешь сам. Ведь человек обычный я, ведь человек обычный я. Ты не суди меня, ты не суди меня. Бывают люди с кучей проблем, им вечно не в партии, но не помочь ничем, Бог их хранит. Ведь человек обычный я, ведь человек обычный я. Ты не суди меня, не осуждай меня. Не выскажу мнения, не скажу лжи, не будет прощенья за слезы твои. За слезы твои. Ведь человек обычный я, ведь человек обычный я. Ты не суди меня, ты не суди меня. Бывают люди с кучей проблем, им вечно не в партии, но не могу помочь ничем, Бог их хранит. Ведь человек обычный я, ведь человек обычный я. Ты не суди меня, ты не вини меня.
я не мессия. Ведь сила выше меня. Ведь человек обычный я, лишь человек обычный я. Ты не суди меня, ты не суди меня. Я человек не из плохих, делаю что в силах моих. Ты не суди меня, ты не суди меня. Теперь более веселая песня. Удивительный вопрос, почему я водовоз? Потому что без воды и не туды, и не сюды. Имя Юра значит землепашец, ведь корни греческие у него. Так пусть тебе все в жизни удается, чтоб мог всегда добиться своего. На этой сцене Тихомиров Юрий. Для всех влюбленных нашего центра. Я верю в полнолуние любви, я верю в сумасшествие прилива, когда неотвратимо и красиво в мои зрачки ударит свет луны, когда ее тяжелая спина шлифованно швырнется в землю бликом, твоя любовь войдет мне в сердце криком, дорожкой лунной сквозь квадрат окна. И я люблю луны ночной оскал, украденное светоотражение дрожит ее пленящее влечение в твоих глазах, как капелька зеркал. А я навстречу зверем обернусь и лапами упрусь в тугую почву. Ну, хочешь, я по-волчьи этой ночью твоей любви нечаянной добьюсь. Как осторожен будет первый шаг, как будет недоверчиво сближение, где желтый свет — немое наваждение, в котором все другое и не так, где запахи сиреневой волной наполнят мозг, ослепший до предела, где я пойму, как сильно ты хотела быть в это полнолуние со мной, что эти губы, эти пальцы, взгляд сегодня мне подарены мною,
что я ни с кем на свете, лишь с тобою войду в летящий с неба звездопад. И пусть, волнуясь, кружится земля, пытаясь сбить луну с ее орбиты, за вечный плен луна с землей клипит, отдав мне полнолуние тебя. Со всеми Лидочка на равных. Таких людей немного славных, лучистых, мягких и простых. Ведь весь мир стоит вот на таких. Встречаем Лидия Суранова. Песня называется «Звезды, ах, звезды». «Звезды, ах, звезды, почему вы так далеко? Пожалуйста, помогите мне. Я, чтобы мне идти, осветите мне дорогу, я иду по дороге и с твердым характером. Звезда белой медведицы, освети мне путь, дорогу, чтобы мне быть всегда с людьми на равных». Ой, дерево, один, а что так пошёл? Ой, Вася, Васильёв, горе ты ладонь. Ой, дерево, один,
лапки. Приняла, приняла, ремочки, татушки, прицепи. Ой, Вася, сынок, только платок. Ой, иди, руки, один, украшала кусок. Ой, Вася, сынок, только платок. Ой, иди, руки, один, украшала кусок. Не разуться ты у дома, яму, яму, расскажу. Я в цыганке снова выскажу, Вася, говорю. Что за имя за такое, я с тобою не шучу. Пока узнала, что сказала, а пока я промолчу. Это кто смеется звонко, кто так ангельски поет? Ну, конечно же, Аленка белым лебедем плывет. Но Аленка сегодня петь не будет. Она нам прочитает стихотворение. Встречаем, Волошенко Алена. Морозно, кристально, блоками смешали, немного романтики, в меру печали, чуточку грусти, пригорошню страсти. Что еще нужно для полного счастья? Еще мы добавим лукавую искринку, все это приправим соленой слезинкой. Столовую ложку добавим загадку, изюминку вложим, чтобы было все сладко. Добавим с тревожности, маленькой шалости, темного взгляда и сексуальности. Нежности, нежность, нежности, ласки, ложечки чайной, две трети кокетства и капельку тайны. Черное платьице, шпилька, как блук, чтобы прибавить кому-нибудь мук. Еще пару капель за ушко Шанель. Что у нас вышло? Коктейль. Приятный на вкус, слегка дурманящий, чарующий, терпкий, но очень бодрящий, такой обольстительный и сексуальный. Женщины этот коктейль нарекли не случайно. Спасибо, дорогие учителя, спасибо, дорогое руководство, спасибо, мои дорогие друзья, за эти два месяца, которые вы прибыли здесь со мной. Спасибо за вашу поддержку. Я хочу вам пожелать крепкого здоровья, счастья, терпения. И пусть ваши все мечты сбываются. Улыбайтесь счастье, не ждавайте себе. С любовью, Волошенко Алена. Да, Николай, вот имя для царя.
Недаром, ведь с тобой встает заря. Когда же делом занят ты, все верят, исполняются мечты. Гитару в руки ты возьмешь, душевно песню запоешь, и все вокруг твои друзья, и девушки влюбляются в тебя. Встречаем на сцене Абакумов Николай. Всем добрый день. Поздравляю всех, кто окончил свое обучение. Еще больше поздравляю тем, кому повезло на профессиональном. Мы еще здесь останемся на 2,5 месяца. И, конечно, поскольку мужчины-преподаватели в центре, так сказать, в маленьком количестве имеются, в основном женщины, эта песня «Элегия» посвящение женщинам. Чтобы они любили нас, мужчин. К стихам, остывшей душой, ты любишь только книжки в прозе и целоваться на морозе считай же глупостью большой. Можно все еще вернуть, можно все еще уладить, только ласково взглянуть, по головушке погладить, только ласково взглянуть, по головушке погладить. Но в глазах, в словах твоих нет ни боли, ни печали, мы для нежности таких слишком грамм стали. Мы для нежности таких слишком грамотные стали. Взять да броситься на грудь, из чего, скажите, ради? Взять да ласково взглянуть, по головушке погладить. Мы любим вас! Прекрасно, искренно, желанно, с горячей искоркой в глазах устроить может все Татьяна, и дом, и праздника размах. Встречаем Хлебникова Татьяна. Моей нелегкой жизни пряжу, и так
слова тебе никто не скажет. Ты ветром залетел в открытый дом, и прошлого навек смешались тени. Горячий воздух я глотаю вдох, и снова умоляю на коленях. Ангел-хранитель, постой за плечами. В час, когда в небе печали, в час, когда скрипки давно отзвучали, милых с немилыми в снах обвенчали, в час, когда больше нет сил жить ночами, ангел-хранитель, постой за плечами, ангел-хранитель, постой за плечами. Носят его. Скажите, с какими другими сравнить это имя дано? Звучит величаво и нежно, оно словно сказочный сон. Сон сладкий и сон безмятежный, достойный лишь злата корон. На этой сцене Каширина Оксана. Нашим добрым постелился
на нашей сцене снова Тихомиров Юрий. Сначала мне подождите. Хочу сказать несколько слов. Наш петрозаводский незрячий поэт Олег Гальченко по моей просьбе написал цикл стихотворений, посвященных русским народным музыкальным инструментам. И вот одно из стихотворений посвящено ложке. И еще хочу добавить, Петрозаводский, наш местный мастер, помог мне сделать гусли. Вот. А здесь, в центре, мне помогли сделать ложки. Да. Итак, ода ложки. Ложки! Есть, не дали нам с утра, значит, время песни. И урчание живота русский, легендарный, заглушал легко всегда инструмент ударный. Подыхай, моя тоска, ложкою веселой выпьет ловкая рука. Яростное соло, разухабистый куплет, сдабривая солью, на столе ни кружки нет, широко застолье. Не мудрён предмет, а вот так сыграем тоже, что порою проведёт холодок по коже. Это вам, ядрёна мать, по плечу немногим, не баянам щи хлебать, свесит с печки ноги. Песня шутка намекнёт, что при всякой власти не сожрать такой народ никакой напасти. Из тупого топора не заварим каши, но когда придёт пора, полбу ложкой мажем. Ну а сейчас совсем весеннее стихотворение. Уступи мне уголок, посели меня в старом скворечнике. Отдаю тебе душу в залог за твои голубые подснежники. И свистит, и бормочет весна, по колено затоплены тополи, пробуждаются клены от сна, что как бабочки листья захлопали. И такой на полях кавардак, и такая ручьев околесится, что попробуй, покинув чердак, сломя голову в рощу не бросится. Начинай, серенаду, скворец, сквозь литавры и бубные истории, ты наш первый весенний певец из березовой консерватории. Открывай представление, свистун. Запрокинься головкой розовой, разрывая сияние струн в самом горле у рощи березовой. Я и сам бы стараться гораст. Да шепнула мне бабочка-странница, кто бывает весною горласт, тот без голоса к лету останется. А весна хороша, хороша, охватила всю душу сиренями. Поднимай же скворечню, душа, над твоими садами весенними. Поселись на высоком шесте, полыхая по небу восторгами, прилепись паутинкой к звезде вместе с птичьими скороговорками. Повернись к мирозданию лицом, голубые подснежники чествуя, с потерявшим сознание скворцом по весенним полям путешествия. Наша милая Татьяна, не найти в тебе изъяна. Ты по-прежнему желанна и, как прежде, хороша. Ты фигурой Афродита
и для всех друзей открыта твоя добрая душа. На этой сцене Григорьева Татьяна.
цветут лепестки, летят и ужатся. Их теперь попробуй догони. На ветру они танцуют, кружатся, не даются в руки мне они. Белый цвет, черемушки цвет, это весны. Всегда дорогу найдет. Белый цвет, черемухи цвет, это весны. Веселый привет везет тому, кто верит и ждет. Сердцу любовь всегда дорогу найдет. Еще раз всех с праздником! А на эту сцену я вновь приглашаю Сергея Булгакова и Басиладзе Марину. Вальс! Мгновенно зажигаешь всех огнем, факел в имени твоем. Встречаем Соловьева Елена.
Надежда. Вот кто нас поддержит в минуты радости, беды. Коль плохо, мы идем к надежде. Коль хорошо, вновь рядом ты. Встречаем Надежда Евстигнеева. Одолжи
подарила, одолжила. Свою голову скружила и вернуть себе мошилась, но со мной беда случилась, но со мной беда случилась. Я сама себя влюбила. Вам доехать, чтобы все у вас было хорошо, приезжайте еще к нам, будем менять белье с вами, будем ругаться, искать полотенце. Не забывайте завтра наши полотенца оставить на кровати. Счастливого вам пути! Ольга, значение этого слова «святая», а я не сказала, что конец. Ольга, значение этого слова «святая». И точно, ведь ты в самом деле такая. Ты лидер, мужчины тебе уступают. Хотя иногда они вовсе об этом не знают. Встречаем на сцене Ольга Волкова. Добрый день, дорогие выпускники. Поздравляю вас и желаю вам успехов, удачи. Не останавливайтесь на достигнутом, новых свершений вам и счастливого пути.
Нелегко тебе, Владимир, в наше время владеть миром, но справляешься прекрасно. Значит, имя не напрасно. Встречаем, Владимир Бедненко. Вы уезжаете счастливого пути. Вас тепловоз помчит в ночи отчаянно, а я один останусь позади. Вы уезжаете так быстро и так медленно. Смешно, наверное, смотреть со стороны. Вы так милы, и мысли ваши ветрены, и ваши дни событиями полны. Вы уезжайте, слова уже все сказаны, что впереди решили вы давно. Мы обменяемся двумя пустыми фразами, вы для приличия помашите в окно. Вы уезжаете, как жаль, что уезжаете. Вас дома ждет семейное житье. Вы мне писать и помнить обещаете. Спасибо вам за милое вранье. Уезжайте и ваши сновидения, в летящем поезде, как в озере вода. Вы уезжайте, и все мои волнения увозите с собою навсегда. Вы уезжайте под мерное стучание, а я шагаю следом взять билет. Мы с вами встретимся теперь уже случайно, туда, где вы билетов гасите. Галина Владимировна знает, билеты трудно взять, особенно на юге. А впереди еще 3 дня и 3 ночи, Надежда Анатольевна. Бывает в жизни подчас, наша встреча караулила нас. Я заметил твой смеющийся взгляд и влюбился, как пацан первый раз. А ты стоишь на берегу синим платьем, пейзажи хороши, не могу пожелать я. И распахнув свои шальные объятия, ласкает нас морской прибой, бой, бой. А впереди еще 3 дня и 3 ночи, и шашлычок под коньячок вкусно очень. И я готов расцеловать город Сочи за то,
что звезды не с тобой. Пусть тебя далеко дом и семья, и меня скоро дождут сыновья. Так что в этой бесшабашной любви между нами получилась ничья. А ты стоишь на берегу в синем платье, и закрашенным могу пожелания. И распахнут свои шальные объятия, ласкает нас постой, прибой, не бой, не бой. А впереди еще три дня и три ночи, еще шпичок под коньячок вкусно очень. И я готов расцеловать и город Сочи за то, что свел меня с тобой. Останемся с тобой навсегда, нас затянут суетой города. Только изредка всплакнут две души, как же счастливы мы были тогда. А ты стоишь на берегу в синем платье, и закрашенным могу пожелания. И распахнув свои шальные объятия, ласкает нас постой, прибой, бой, бой. А впереди еще три дня и три ночи, еще штричок под коньячок вкусно очень. И я готов расцеловать город Сочи за то, что свел меня с тобой. Всем спасибо. Браво! И всем счастливого пути, кто уезжает завтра, послезавтра. Приезжайте к нам еще. Наша концертная программа, собственно говоря, уже подошла к концу. И вот что я хочу вам еще пожелать. Много счастья мы вам всем желаем. Приезжайте снова к нам. Пускай звучит ваш звонкий смех. Пусть вам сопутствует успех. Пусть вас всегда обходят грозы. Пусть лишь от счастья будут слезы. Пусть ваша жизнь словно песня поется. Пускай в этой жизни вам все удается. Чтоб никогда не шалило здоровье, и чтоб вас все окружали любовью. Пусть будет жизнь бескрайним океаном прекрасных начинаний и идей. Сбываются мечты о самом главном, и много появляется друзей. Уверенности в силах, вдохновения от всей души желаем вам. Ну и, конечно же, кто был на социальной реабилитации, надеемся встретить вас вновь. Мы вас всех ждем. Спасибо!